Oh Сьогодні, друже, ми розповімо тобі про те, яке значення має для людини таїнство Соборування. І сім таїнств воно виділяється як таїнство ілліосвящення. Тобто його ще іноді називають масло Соборуванням, іноді називають Соборуванням. Скоріше за формою проведення. Усього в Пресвятої Православної Церкви існує сім таїнств. Семь таинств, потому что как бы, это семь благодатных даров Святого Духа, которые не, не посылаются на верующих. Таинство, что такое таинство? Таинство это обряд, совершаемый священнослужителем, в результате которого по вере молящихся, то есть по вере двух сторон, и священника, который совершает обряд, либо священников, и молящихся, над которыми совершается этот обряд, сходит благодать Святого Духа, таинственно незримо, поэтому и таинство и в той или иной степени преобразует всех молящихся и не посылает на них святые дары. Вот в данном случае всего таинств семь. В данном случае мы сегодня поговорим о таинстве или освящения. Таинство или освящение, оно неразрывно связано с таинством исповеди. То есть желательно человеку перед еле освящением, перед таинством соборования исповедоваться, причаститься на литургии святых христовых тайн. Таинство или освящение было установлено еще очень давно. Оно было установлено в первом веке и в послании апостола Иакова, брата Господнего, первого Иерусалимского епископа упоминается это таинство. Там так написано, что если болен, кто из вас, призовите свитере Церковные и молитва веры да исцелит болящего. Само определение таинства или освящение дал святитель Филарет Дроздов, митрополит Московской и всей Руси. Он сказал в своем православном катехизисе написал так, что таинство или является через в таинстве или через помазывание тела болящегося елеем на него не посылается благодать Святого Духа для того, чтобы исцелить и тело, и душу данного православного христианина. Вообще, таинство или освящение совершается над тяжело болящими людьми. Но один раз в году таинство или освящение на Великий пост, на прошествие Великого поста, оно совершается и над здоровыми людьми. То есть один раз в Великий пост может человек, его, над ним было может совершено таинство или освящение. То есть это таинство или освящение, почему православная церковь э, как бы делает исключение такое э, для всех людей, для всех православных христиан именно великий пост, потому что э, человек э, православная церковь учит, что большинство болезней оно дается по нашим грехам. То есть взаимосвязь очевидна, да, допустим, черевогодник, конец черевогодника язва желудка или, или гастрит, да, скажем, но конец какой-то другой болезни, там конец гордыни, часто может быть это инсульт, потому что гордыня расшатывает нервы, она давит на нервы, давит на нервную систему, давит на сердце и так дальше, и так дальше. И все, как правило, есть болезни, которые, как святые отцы пишут, они даются не только по по, по грехам нашим, как средство, средство врачевания, но в основном в своей массе святые говорят, что все болезни телесные это как бы выражение болезни души. То есть, вот, то есть болезни даются по нашим грехам. Это очень видно вот, в Евангелии от Марка, которая читалась на 2 седьмницу Великого Поста. Там есть об этом очень хорошо сказано, так сказать, в Евангелии расслабленном, когда четыре человека, друзья, которые очень любили своего друга, разобрали крышу и они не могли так пронести своего друга, который был развит параличом, и они его опустили вниз к ногам Иисуса. И Господь, видя их эту веру и любовь не поддельную к своему другу, он умилился сердцем и сказал, Чадо, встань, прощаются тебе грехи твои. И фарисеи ответили, подумали сами в себе, но Господь это Господь, он читает мысли, они подумали сами в себе, как Господь, может, кто это такой, что прощает грехи. Но тогда отвечает, что легче, сказать, встань, возьми постель твою и ходи, или, или прощаются тебе грехи твои. То есть Господь здесь намекает и говорит о взаимосвязи греха и болезни. Встань, возьми постель твою и ходи. Это то есть исцелись, да, скажем, это, выражаясь нашим языком, исцелись расслабленному. А, а прощать тебе грех твои это понятно. То есть он указывает в корень причины болезни. Он указывает, что причиной болезни данного расслабленного является именно грех, который он совершил, который в нем живет. То есть церковь делает главный акцент в таинстве именно на это, на исцеление от греха и как средство исцеления греха исцеляется также и тело человеческое. Поэтому, так как по законам православной церкви мы все являемся больны грехом, мы все в той или мере подвержены страстями и глубокими страстями, поэтому для того, чтобы исцелиться от них, раз в год православный христианин любой на Великий пост он может пройти таинство или освящение, или как в народе его называют таинство соборования. То есть, значит, что еще хочется сказать, но надо добавить, что это над человеком, вот таким физически здоровым человеком, таинство или освящение может быть совершено по уставу церковному только один раз в год. В Великий пост. Это не означает, что он должен 3, 4, 5, 6 раз бегать по разным храмам и собороваться. Нет, только один раз. Почему не может? Потому что... Есть маловерие, то есть в этом есть недоверие к Богу. То есть набрать, набрать, набрать благодати, да, скажем так. Но благодать тебе уже не спослана, И будь к ней э, трепетен, имей страх Божий, имей веру в то, что совершенно тобой таинство поможет тебе. И вот один раз в год э, над человеком может быть совершено это таинство. Исключение, э, значит, составляет над кем не может быть совершено таинство. Таинство не совершается над детьми до 7 лет, и таинство не совершается над психически больными людьми. Почему? Потому что в таинстве соборования, в таинстве или священия самое главное – это, как вам сказать, это воля человека. Воля человека к раскаянию, к покаянию, к осознанию своего греха. То есть перед таинством соборования важно пройти исповедь, таинство исповеди, и перед соборованием важно пройти таинство причастия, на литургии причаститься. Таинство исповеди, естественно, ребенок до 7 лет не может пройти, он не понимает, что такое грех. Ну и также тяжело болящий душевным какой-то психическим расстройством человек тоже не может пройти таинство исповеди, таинство исповеди, потому что он тоже не осознает, ну, неадекватно, скажем так, реагирует на реальность и внутреннюю свою, и внешнюю. Поэтому такими людьми таинство или освящение не производится. Значит, что касательно таинства, самого таинства или освящения, оно, конечно, удивительно. Это по, чисто по времени, это самое длинное таинство. Оно в среднем занимает, может, два часа занимать, если много помазывающихся, то есть участвующих Вели то оно может занимать и более длительное время. Почему? Потому что усиленная молитва церкви. Почему она называется соборование? Вот мы коснемся этого вопроса. Потому что оно по уставам, заветам апостола Якова и по уставам святых отцов, оно должно было совершаться с семью священниками. Почему именно семи священников? Потому что семь – это как бы в символике в церковной, как бы в духовной символике церкви полнота. В числе семь – полнота благодати. То есть, почему семь тайн? Потому что полнота благодати Божьей. Почему это так, как бы это пошло еще с времен? Поэтому семь священников. Но в крайних случаях понятно, что раньше вообще таинство соборования в XI веке оно представляло собой совершенно удивительную вещь. Вот мы дальше, дальше поговорим, вот, почему семь апостолов в Евангелии оказалось в или освящении. Потому что совершалось над человеком семь литургий. Семь дней подряд, то есть целую неделю над человеком служилась литургия, которая не исповедовался и причащался. То есть такое усиленное моление церкви за его душу, за, его, за исцеление от его болезни. Но сейчас, конечно, так знаете, православные христиане нынешних времен, это не те православные христиане первых веков, которые были. Как говорил Игумен Никон Воробьев, нам оставлено на покаяние, на сотни на эти подвиги, огромные, большие, которые несли египетские пустынники. Поэтому наша задача смело нести свой крест терпеливо и каяться в своих грехах, самое главное и вот семь священников. Но по церковному уставу может быть и меньшее количество священнослужителей, потому что сейчас это довольно большая редкость. Там в соборах можно служить семь священников, в больших городских храмах, конечно, на приходах сельских маленьких может служить и два, и три священника, и четыре, и один священник. Почему один священник? Потому что священнослужитель, за, то есть иерей, да, за исключением некоторых моментов, он все равно имеет всю полноту и благодать Божьей Церкви, которая передается ему архиереем, то есть епископом. Вот. И значит, таинство, если брать чисто внешнюю сторону, таинство или освящение, оно все происходит вокруг такой, знаете, сосуда с пшеницей, Пшеница, да, что такое символ жизни, да, и даже символ воскресения Христова. Часто святые отцы использовали пшеницу как символ воскресения Христова. Почему? Качественно новое перерождение, да. Пшеница, маленький комочек, непонятный, твердый, маленький комочек становится вдруг растением, цветком, злаком, и так дальше и так дальше. А символ воскресения, как бы падшая в землю умирает пшеница и воскресает. Ростком. То есть это символ такой воскресенья, часто использовали святые отцы этот символ. И э, вот э, дальше э, помазываются люди в этот э, как бы сосуд, э, ставятся семь свечей, зажигается и э, ставится сосуд с елеем. Елей, э, то есть в нашем понимании э, елей это, э, почему елей, ну как грубо говоря масло, да? э, э, желательно по уставу положено оливковое именно масло. То есть но много как бы, сейчас используют просто рафинированное подсолнечное масло за не имеем оливкового масла точно так же когда Христа мы должны в с по иерусалим встречать с пальмами ветвями, но за неимением пальм, мы встречаем свербуй, да, скажем так. И вот э, это масло, почему масло? Потому что на греческом языке елей масло означает елей, да? на греческом языке. И это елей также означает Елеус по-гречески много милости, милость Божья то есть этот елей это символ милости Божьей, символ того что благодать Святого Духа благодатные дары Святого Духа они проистекают на человека и они э, дают ему какие-то благодатные дары то есть Святой Дух обильно изливает свои дары на этого человека в елей добавляют также капельку вина почему вина потому что благодать Божья растворена кровью Христовой да она растворена страданиями Христа и спасением человечества им, Господом и Богом, и Спасом нашим Иисусом Христом. Дай Боже нам силы на молитву, якою всяка душа живится и чистотою возвышается. Слава Богу за все!